Здравствуйте! Сегодня я хочу поговорить с вами о таком вопросе. Все говорят, что маленькие малыши слишком слабые. Сегодня я хочу показать на практике, как можно даже мелким аппаратом, такой как MMA 252 от компании Tesla, порезать металл четверку электродом тройка. Сейчас посмотрим, справится ли он с данной задачей или нет. Как вы видите, кусок спокойно он отрезал данного. Можно спокойно прорезать диаметр четверки. Итак, мы убедились, что даже такой маленький сварочный инвертор может резать четверку. Многие утверждают, что маленький инвертор не способны ни на что. Тут мы доказали обратное, так что в принципе для домашних условий очень даже неплохой сварочный инвертор. Ну а на сегодня всем до свидания. Оставляйте ваши вопросы в комментариях под видео. Всем пока.